на позиции медленно нельзя. Почему машины наши не выдерживают такой дороги? Надо быстро все сделать, быстро отработать, быстро посадить и быстро уехать. У нас, у нас такого нет, твое, не твое, все мы делаем. А сколько у вас досвід за Крымом? 94-го года. Я сейчас на посаде старший техник занимаюсь машинами то есть водителями, машинами, чтобы машины были в строю, всегда были готовы выезд на позицию. В 22-м, с начала войны, то есть я воюю. Служив, правда, в те времена, еще был в России, как говорится. Не буду матюкаться, конечно, но служил там. На нуле я был два года. Получил два ранения, получил обмеженного. Ну, хотелось дальше служить, перевелся в эту роту. И вот недавно получил посаду, в этой роте я уже год. И дали посаду, и сейчас я старший техник. Первое поранение было в 23-м году на Красной горе. Мы стояли, держали Красную гору. Сидели мы со своим побратимом Тихим. Накрыли сразу стволкой. Контузило очень хорошо. Ну, а потом командир говорит, надо выйти помочь. И Мы вышли с Тихим, и нас накрыло ГС И затрухсотило. Было два в ногу, два в бочину, один в шею. Ну, бочину прямо возле сердца почищу, еще чуть-чуть бы и в сердце. Второе поранено было на Белогоровке. Ну, там страшно было поранено, я уже с жизни прощался. Оглушило меня, там, и... правая сторона полностью рабочая была. Оборвались внутренние мышцы, все. Ну, внутренние, не было такого кровоизлияния, только внутренние порывы все были. Погиб со мной человек там тоже, много погибло. Был бой, был бой. Упал 152-й буквально рядом. И то, ну хорошо, что был бруствер, что нам чуть-чуть ну, землей это а так. И мы 24 часа пролежали засыпанные. Вытянули и остался я живой. Служу дальше, потому служить. Мне 49. А просто когда началась война, э, у нас была ну, частная команда э, «Патриоты Добропиля». И у меня была команда хлопцев молодых. Очень много. я среди них, как самый старший был командир, ну, говорит, и не было, ну, не было позывного, как говорится, клички. Ну, говорит, давай ты будешь дедом. Ну, и стал дедом я там. Не, ну, племянницы есть уже дети, то есть, как бы я уже дед. Только внучатые племянники, или как они там. Так что, вот так. Пол дома сгорел, ну, квартира еще жива, две. Ну, родительские жены и наша. Мы в одном доме жили, вроде бы же целые. Ну, что, настраиваться надо. Это война. То, что остались на старости лет, как говорится, без жилья, ну, духом не падаем, будет все хорошо. Саложка ложка, это сейчас часовьяра, она с 23 -го года у меня. Это как мой талисман. И все, кто видят, спрашивают. Она новая, еще этикетка была. Ну, каждому достаю, вытаскиваю, она уже стерлась. Это мне донька связала, тоже, я, как говорится, бы, я влашу. Это волонтеры тоже люди дали. Это ребенок маленький, мы были в Барвенково, Ребенок подошел, мне подарил, я подцепил. Вот это тоже мой берег, это мой погиб, погиб мой побратим очень сильный, 30 метров на, на Бехе, на, Красно, на Белогорске не доехал, прямо на глазах погиб. Вот это, да, тоже берег. Это его шеврон был любимый, да. Мы с учебки с ним дружили, вместе с ним попали в одну роту, вместе на позициях были, вместе воевали. Ехал с купания, не доехал 30 метров на глазах. Было 14 человек десанта, 5 человек или 6, 200, остальные 300. Он сам из Бердянска был. До сих пор не похоронен. Уже полтора года кремировали. Вот так он стоит. Не могут похоронить. Ну, мама хочет в когда освободим. Самое тяжелое, мне кажется, это водители, которые сейчас IPV-шки, мавики, вот эти все. Едешь просто. Я раньше не был не ни суеверный, ничего. Сейчас я суеверный. Я выезжаю, молитву читаю. Вердешься, не вердешься, фиг его знает. Самое страшное, когда едешь, ты ешь. особенно когда ведешь людей. За себя не переживаешь, а вот за поцелов, да. Вот сделали машину тоже, вот оборудовали сами. Делаем своими силами, чтобы было безопасно. Да вот недавно было тоже, ехал с позиции одного человека, привез другого, вывозил. И передо мной пролетел буквально Мавик в трех метрах. Ну, он скинул, не попало. Адреналин чуть поиграл. Ну, я уже привык к этому. Я ехал на спокойствии, даже не обращал это внимания. Уже привыкаешь к всему. Ну, конечно, все мы боимся, все это очень страшно. Ну, настраиваешь себя на все, чтобы... Самая большая мрея, чтобы все, кто остался живой, особенно мы с побратыми, которыми два года простояли на Белогоровке, на Красной горе, встретились где-нибудь на море, там, в Киеве. И хорошо отметили. Хотим, чтобы все, кто садится, сесть и объехать своих всех пацанов, которые похоронили. Так что, ну, больно говорить, просто честно скажу. Хочется жить миром. Больше ничего, чтобы дети жили хорошо. Скорее бы уже мир настал, уже все устали, все это самое. Так что дослужим, и наша будет перемога.